Вы на канале Little Cat 999. Это мое первое видео. Я буду играть в Roblox Побег из школы. На первом уровне мы должны пропрыгать через карандашки. Мы прошли этот уровень. Сохраняемся на этом. Так, теперь прыгаем по шкафчикам. И переходим на следующий уровень. Мы тут должны перепрыгнуть через чернила. Да, это чернила. И мы переходим на следующий уровень. Так, тут шкафчики, дверь. Куда идти? Может быть, в дверь? Я когда играла, тут какой-то квадратик. Иногда бывает даже вот тут вот. Я играла в какую-то игру «Побег» из аквапарка, по-моему. Квадратик. Но это не такой. Он даже... Знаете, на квадратиках часто бывает сетка, там решетка, а тот без решетки. Ой, я даже не сохранилась на этом уровне. Все, ладно. Переходим на следующий. Пока что еще не перешли. Сейчас перейдем. Такое легкое задание. Имеет то, когда пойду посередине. Я угадала. Может, там по всем можно идти. В каком году придумали Roblox? В 2005? Так, какой ник можно создать? Такой. Это какой вид популярен? Один. Это побег. Я сейчас играю в побег. Вот. Заходим в эту дверь. Мы куда-то телепортировались. Так, тут надо перепрыгнуть через кубики краски. Перепрыгиваем. Входим в эту дверь. Мы должны тут прыгать по вот таким вазам. Но это, точнее, не вазы, а колбы. Здесь, наверное, не надо угадывать. Да, тут не надо угадывать. 100% тут не надо угадывать. Надо подальше от них держаться. Потому что я вот брала. Это сумасшествие было. Побег от Балди. Вот этот квадратик. Вот этот квадратик, да. Это этот квадратик. И мы куда-то телепортировались. В женский туалет. Что-то я не поняла. Тут унитазы. Может, туда идти? Нет. Вот этот мальчик показывает и говорит: иди туда. У меня такое злое лицо. Мы телепортировались в унитаз. Мне кажется, это очень глупо в эту игру. Знаешь, все играют, многие. Даже взрослые по 20 лет играют в нее. Но они могут запретить ребенку в нее играть, из-за вот этого. Я смотрела одну блогершу. Она говорила, что это, не одно кое-что там, а что это сосиски. Ну ладно, сосиски. Где вот сосиски? Мы должны не зацепить. Я чуть не зацепила. Заходим сюда по лестнице. И, конечно же, мы телепортируемся. Теперь мы в мужском туалете. Не зателепортируемся ли мы опять в унитаз? Нет. Надо, значит, прыгать по полоскам.
Почему? Что это за зеркало? Я даже в нем не отражаюсь. Заходим в дверь. Мы уже на 15 уровне. Тут мальчик говорит, чтобы мы шли сюда. Так, это лабиринт. Идем. Вот так. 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 И мы так быстро нашли выход. В этом уровне мы должны прыгать по столам. Я как-то очень быстро стала проходить уровни. Так. Тут опять через карандаши. Странно. Только тут шкафчик. Вот что изменилось. И дверцы. Тогда не было дверки. И еще шкафчик. Еще шкафчик. И коридор длинней. Вот так карандашики уже были. Так. Какой-то автобус. Давайте зайдем в него. Так, идем вот сюда. Сохраняемся на этом уровне. И мы уже как-то... Я знаю, что на вот этих штуках можно как-то летать. Вот так вот. Вот. Делаем выше. Сейчас я прыгну на дом. Тут можно походить по домам. По крышам. И всем пока-пока. Встретимся в следующем видео.